Всем привет, с вами Львини, и это обзор железнодорожной станции Мироновка. Начинаем! Данная станция была открыта в 1874 году, а построена она по проекту архитектора Петра Фатиевича Красицкого. На данный момент этой станции уже 148 лет. Архитектура вокзала очень красивая, как снаружи, так и внутри. А в зале ожидания имеется красивая люстра. И фонари шарики, что весьма дополняют освещение. По правую сторону можно заметить красивую картину. Создатель этой картины весьма известен, однако это не оригинал. В истории этой станции было две перестройки. В 1953 году и в нулевых. А в 1962 году... Станция была электрифицирована переменным током. Станция Мироновка находится в Киевской области, на юго-западной железной дороге, недалеко от границы юго-западной и Одесской железных дорог. В зале ожидания имеется пункт названности, где можно зарядить телефон. Также в зале ожидания имеются старые камеры хранения и радио, которое, впрочем, не работает. А по другую сторону буржуйка. А теперь давайте посмотрим на всю станцию в целом, включая ее лицевую сторону с окна поезда. I <laughs> do станция Мирон. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А с вами был Евгений. Всем удачи, всем пока.